Привет, друзья, с вами я, Шитка. Сегодня мы будем играть в Chicken Gun. Потому что все меня просят, как будто бы, мне так подсказывают, что им нравится Chicken Gun. Давайте будем снимать Chicken Gun. Сандбокс. Артифарм 2. О, мини. Мини какой-то. Это что такое мини какой-то? Я вообще только монстров созываю здесь. Нет, это скучно.